pero sé dónde está el restaurante. Давай залезай, ты заебался, блядь. До тряски нахуй. Так-то нихуя страшного. Народ-то на основании. Ух ты. Заебись, аж бесит. Да. А ты? Че, выйдем? Я его убью. Не, подождите. Тут можно дверь сломать. Если надо, конечно. Ебать его в рот. Ах, все, пиздец. Пидорас.
Я живу в однокомнатной квартире. Свет особо стараюсь не включать, потому что она собирается. У меня еще нет счетчиков на блоке, я хочу подарить, это очень дорого.